Привет! Okay. А что так тихо? Bon, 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 bon. понимаю, что я сделала правильный выбор, что в коллективе одни мужчины. Да. Сейчас попробуем э, научиться соблазнять женское население планеты. По крайней мере, меня научимся на этой репетиции соблазнять. О, это, кстати, тоже не помешает. Нужно не только хорошо петь, нужно еще думать о том, для кого ты поешь. Вот они уже знают, что они поют для прекрасных женщин. Который, точно так же ты заводишь меня. Есть ребята, которые ведут себя слишком робко, но мне кажется, что за два месяца я смогу превратить их в настоящих мачо. Но я все-таки хочу, чтобы вы вышли на крещатик и принесли мне как можно больше номеров телефонов незнакомых, красивых, симпатичных девушек сидим? Подъем! Мамы, прячьте дочерей! Привет! Так я до тебя делал. Ты сегодня такая, файна. Ты мне не могла бы ты мне потребен твой номер телефона. Хотите, я вам спою? Необыкновенная. Красивые глаза очень, пожалуйста. Необыкновенная. Необыкновенная. И станцевать могу, серьезно. Я э бы ему смс-очку со стежком на ночь написал. Если начинаешь девушкам делать комплименты какие-то, говорить, какие у нее красивые глаза, какая красивая улыбка, тогда девушки ну, идут с тобой на контакт и оставляют свой номер телефона. Пацаны, забиваю, я уходил, что взял телефон. <с <с Година відведена Іриною Білик на завдання минула, і хлопці повернулися на репетицію. Кожен зі своїм результатом. Ну що? як так діліжки. Що значить супер? 28. Ну, кого хоча б більше 28? У нас 52. А Ану, давай сюди. <решит> Здравствуйте. Да, а мне нужна Юля. Это я. Юля, с вами говорит народная артистка Украины Ирина Билык. А вы можете что-то пожелать нашей команде Севастополя? Желаю позитива и удачи. Спасибо, дорогая. Есть ребята, которые, я вижу, что они скромны, но в них прячутся такие лучи, такие задатки звездных мальчиков, что они себя проявят именно на концерте. Победим! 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 Хор Ирины Билек, Севастополь. You to? <laughs> Do I attract you, terrible repulse you raise my greasy smile. I'm much a dirty, I'm much of flirty. Do I like what you like? Got to be a balsam, I could be a balsam. Guess I mean you could be shy. Why did you like me? Why did you like me? Reason making like me try to real Why don't you like me? Why don't you like yourself? Shouldn't you know we're shooting like cause so Just to be put on your shelf I try to be like Miss Kelly Ooh But looks me to say. Ah, so I try to tell little Freddy Ooh, I've got an identity, man I can be helpful. I like can be powerful. I like can be anything you like. Cause I be dream, cause I be mean. Це Ірина Пілик! Іра, а як ти думаєш, дівчата в залі і по той бік екрану вони дивилися на те, які хлопці красиві, чи все таки слухали, як вони співали? Я смотрела на то, как они волновались, потому что на репетиции это все было намного спокойнее. Но когда мужчина волнуется, мне кажется, что это хорошо. Это значит, что он честно говорит о своих чувствах. Ваш номер, это было, это было такое суцильное зваблювание. Вас били на как зваблювало? Ой, да. Скорее, мы всякое бывало. Ніна Матрофанівна, коли хлопці вийшли на сцену, ви аж втиснулися в крісло. І так всі ці кілька хвилин просиділи. Вони такі гарні всі були, переконливі! По чоловічому переконливо все було. ансамбль був унікальний. Дякую. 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 Ірина, дійсно, прекрасна, достойна робота. Одна твоя посмішка, і подивись який гармонічний склад твору. Браво! Билык просто зная, как находить эспильную мову с хлопцами. Я хочу сказать огромное спасибо, наверное, мамам этих ребят, потому что они все воспитаны. Огромное спасибо их родителям, они очень классные ребята. Джентльмены, браво. Браво, браво хлопцы, браво. Михаил, более серьезного выражения лица, когда работал хор, у вас еще не было. Думали поменять этих на своих? Здесь не было, не было девушек, поэтому я уже оценивал исключительно качество вокала и мачизм этих ребят от слова мачо. И в них уже, несмотря на юный возраст, есть, появляются, проявляются мачо во многих. И это меня очень радует. Мне вообще многое понравилось, поэтому я знаю, что эти парни, если будут хорошо работать с сырой, могут многого достичь. Хочу сказать, что когда руководитель женщина, все-таки мужчины поют по-другому. Это правда. Ирочка! Ирочка! Смотря какие песни, дорогая моя. Анатолий Арема. Вот Ирочка сказала, что они спевают по іншому Звичайно, если так завести, то как же они могут спевать? Тут не способ спевать иначе. И еще, когда вы выступали, я... Э, я уже забыл, что вы Севастополя. Мне это не было потрібно. Я вас назвал, я очень люблю давать такие... Клички, нікнейми. Цікаво, Як вони називаються? Вони називаються відтепер цілком офіційно хор ловеласів. <віцел> Тому що. Е Отой концентрат адреналіну, от і спокуси, які вони видали е, в цей зал і в наш ефір. Е, йому неможливо протистояти. Я тільки боюся полічити кількість тих дівочих сердець, які просто не, не могли витримати такої шквальної атаки. Вони ще не розбиті, але вже напружені. Вони вже готові. Беріть. Але крім цього всього іншого, вони ще гарно співають. Я б їх назвала білики. Подивимось тепер на ваши оцінки. Анатолій Ярема. Дев'ять з плюсом. Дев'ять балів. Ніна Матвієнко. Десять. Десять балів. Михаил Турецкий. Девятка. Девять балів. За десяточку. Это вам. Хора Севастополя и Ирина Билык. Дякую